Как дела? Ну, сейчас вообще за окном такой ветер, у меня, наверное, сейчас, стекло вывалится. Чего делаете? Какая у вас погода? Привет. Спасибо за лайки. Пишем. Стендап, хай. Привет, мелкая мышь. Есть и такое. Так, привет. А что вы делаете? Сколько у вас сейчас времени? У меня на данный момент 12 часов ночи. СПБ, Санкт-Петербург. Скоро спать. Завтра воскресенье, послезавтра школа. Вот. Если будет кто-то так писать, я сразу буду добавлять в черный список. Потому что, не люблю таких людей, которые так пишут. Если вы видите, что тут у меня горит какая-то елка или что-то там подобное, да, я уже сказала, что это елка. Она у меня там горит. Скоро Новый год. Только подарки доделала. Не доделала, а только вот сделала. Всякие открытки там. Всякие подруге завтра подарок подарю. Вот, доделала. Господи, что тут торчит.